Школьная медицина. Помню, я как-то в школе вывихнул руку. И, конечно же, меня отправили к школьной медсестре. Она посмотрела меня и говорит, ну тут вправлять нужно. Но обезболивающего у нас нет. Моя первая мысль, блин, еще бы оно у вас было. Я сижу такой, думаю, блин, как всегда мне сейчас предложат активированный уголь. В школе все им лечат. У тебя будет сломана рука, оторвана нахрен нога, разбита голова. Школьная медсестра всегда тебе скажет, активированный уголь, на. А тут случилось невозможное. Даже активированный уголь закончился. Но она не растерялась и дала мне шарик с гелием. Со словами, держи, вдыхай и читай стихотворение. Я, конечно, спорить не стал. Это же все-таки врачи, они знают, что делать. Ни хрена они не знают. Я про тех, что в школе работают. Ну и надышавшись гелием, я сижу, читаю стихотворение Пушкина писклявым голосом. Сидел, ржал, уже забыл, что вывихнул руку. Вдруг медсестра резко дергает мою больную руку. Я начинаю орать своим же писклявым голосом. Естественно, слышу себя и начинаю ржать, забыв при этом о боли. Наша школьная медицина лучшая в